В общем, поки готовий вух, у мене така рубліка включив три, три гри ММА. Мій любимий коханий, як так називають, да? пан Якіменко <кій> виступав у таких пасаціях. Я теж виступав в пасаці, бо не було можливості записувати в хаті в підказ. Потім у мене появилася можливість. Там де я мешкав, була стара баня не, стара, е, така. Я забув, як вона називається, на польському уборна і е, пана Фізика Ядерщика. І я в ній записував свої підкасти. А у нього там якась, Яким він писав, той Пасацький, якось там чи Медведь чи хтось, ліс відмідь. То. Він чогось жахався. И он, в общем, рассказывал про тему иудеев, и евреев и загрозы для Украины и пана Любарского. Ну, я должен сказать, о чем я с ним могу согласиться, что в целом, ну, во-первых, со стороны украинского народа были не очень хорошие периоды. Евреям есть за что обижаться местным, кто тут живет на нас. Про один из эпизодов расскажу. Как раз уже после войны, 47-53 год. Но не в этом дело. Якименко болеет с такой болезнью, с адомазохизмом. Он хотел познать господина Любарского. А Любарского познавать не надо, он такой, он как букварь понятный. Мама меларама вот это весь Любарский. Что в нем под названием? Украинофоб и крайне неприятный человек, самовлюбленный в себя, с диким самомнением. Вот это весь Любарский украинофоб в Кубе. Зачем его сюда приглашать? Я понимаю, что, например, ну предположу, может это неправда, но как слышал сплетни, спонсор, например, Гайдай шагает впереди э, про Юэй, это Геннадий Олегович Корбан, отец Добробатов, наши, это, это, ну как говорят, Днепровский э, Дон Карлеоны. И на, этот, на его деньги, вот этот, ну и Альфон там сейчас спонсирует этого Фельдмана, и на его деньги вот это все процветает. И Любарский это его такой, такой медиапроект какой-то. Не надо нам сюда сунуть украинофобов, мы их тут органически не воспринимаем. Ну а евреи именно вот эти 30-летние, ну, 30 которых диаспора, которые независимость прошли. До независимости были представители еврейского народа, даже при Совке, которыми можно только восхищаться. Ну, такие, например, там какие-то выходцы из села, вице-президенты Академии наук СССР, там, и что-то типа такого, да. Много знаменитых музыкантов, которые отсюда еле-еле убежали, добежали до США, стали великими. То есть никакого антисемитизма и т.д. т.п. Но вот эта диаспора, которая добралась до власти сейчас в Украине, это Боголюбовы, Коломойские, там Порошенко, Гошкины всякие, Ножкины, Червоненки, у них же фамилия Червоненко, но на самом деле это какие, я не знаю, где он тут фамилию стырил, с какого убитого украинца стянул. Они просто себя показали не, не так, как те евреи, которые уехали от нас, например, в Израиль, и построили новый Израиль. Посвятили себя Израилю, сидели в тюрьмах, воевали, умирали, их на улицах убивали. Там. И вот эти все лучшие выехали, а тут один мусорный, ну, мусорный фонд остался. Сюда приехали эти комиссары, любавические рыбы, они их систематизировали, и они пошли, пошли тупо грабить экономику. Как запомнится, например, тот же самый Геннадий Олегович, он, кстати, это не отрицал, как один из величайших рейдеров Украины. То есть кого-то закошмарить с помощью устава предприятия, подать какой-то арбитраж, это был всегда Геннадий Олегович. Ну а дальше еще пошел его вот это, ну, друзья, которые меня потом рассорились. Ну действительно, они показали себя не как держава а весьма с плохой стороны. Ну ладно, там еще Корбан во второй фазе своей жизни стал созидателем, он начал, например, в тот же самый любимый город Днепр приводить в порядок, за что я ему безмерно благодарен. Тырит, не тырит, где-то зарабатывает, мне это не волнует. Меня волнует, я не прямо такой правдолюб, меня волнует, что тот регион, в котором он жил, он становится краше и краше. Ну, такое, например, о Геннадии, ой, о Игоре Валерьевиче вообще нельзя сказать, или Геннадий Борисович, я их всех знаю по именам общества. И как себя показала минора в Украине, отрицательно. Хищники, которые платят миндичей, миндичи грабят Украину и сматываются на землю обетованную, и там уже реализуют свои капиталы. Вот и все. Ну да. Имею право это говорить, потому что у самого, если бы я своих родственников из Днепра показал всех, то вы бы сказали, что вот это настоящие евреи, ну внешне. А Геннадий Корбан не похож на еврея. Да. Поэтому имею право критиковать, потому что имею родственные отношения с этой общиной. Но я просто был погружен в советско-украинский колорит. Огурец из этого рассола. И я себя полностью ощущаю ну, украинцам на миллиард процентов. Да. Но я все понимаю умом, потому что как побратимы тырят, грабят, и, как рассказывают нам сказки. Я об этом всем сегодня буду говорить. И я не понимаю мазохизма господина Петлюровца Якименко, который что-то хотел там еще услышать и понять и в Любарском. Мне, мне, например, предлагали две или три встречи. Может, Любарский не знает, может, это не от него люди. Но они выходили на меня, как и представители Балашова. И говорили, что давай, ну, с Любарским батл сделать. Ну, типа, во мне есть потенциал. Там мне не то, что есть потенциал. Любарский по сравнению с моим потенциалом, это вот такой гномик маленький. Но это не самовлюбленность на самом мне. Просто я прочитал тысячу раз больше его книг. Оно, оно поверхностно. Оно выучило там руки прочь от русского языка, там руки прочь от Булгакова. Но это все лозунги от собачьего сердца. А я сказал же тем промоутерам, которые хотели со мной сделать баттл, что если я физически не могу до его рожи дотянуться руками, ну, сходить за горло там, или дать леща, то меня такой баттл не устраивает. Только с помощью рукоприкладства, да. Потому что с ним, его, его два слова физически невозможно вынести. Виногридный. мои обожание блювать, да. Рыгать. Тому... А там Якименко рассказал, что у него какой-то первый баттл был с ним. Я помню этот баттл, я смотрел, это было суцильно унижение Якименко и все. Вы если вы ходите, вы же такой человек крепкий, да, с правильным красивым черепом, с мощными руками, ну человек, который в возрасте хорошо выглядит, следит за собой и может ударить, дать в дыню, то я от вас ожидал в этом батле, я вас за это и критиковал не один раз, что вы его минимум словесно порвете. А вы тогда выглядели жалко. Я был этим возмущен. Я был на стороне украинских националистов. Да. Я же рассказывал, что было много в истории Запорожской Сечи евреев, которые были руководителями Сечи. Да. Было такое. С аршинами.